Привет! Хочу рассказать о нашей топке. Ну, у нас все классные топки, но эта топка просто грандиозная. У нее очень широкоформатное стекло. Здесь большой просмотр огня. Если в большую залу поставить, то это вообще идеальный вариант. Также есть здесь дверка. Дверка здесь необычная. Дверка здесь поднимается вверх. Это хорошо при больших топках, то, что ее не надо куда-то в сторону открывать, там она будет мешать, куда-то не туда оставляться. А здесь она просто вверх раз, открыли, подкинули и закрыли ее так же самое аккуратно, герметично, что самое главное. То есть ни дыма, ни копчения стекла здесь нету. Здесь топка, как обычно, Гаврилова сыновья, классного качества и хорошей цены.